Добрый день, уважаемые зрители! Сегодня бы я хотел поговорить о жестком диске. На данный момент у меня в руках жесткий диск от ноутбука, стандартный жесткий диск Western Digital. Из чего состоит жесткий диск? Первое. Интегральная схема. Интегральная схема, которая синхронизирует работу диска с компьютерами и управляет всеми процессами. Второе. Это электромотор, который вращает диск примерно 7200 раз в минуту. А такие ноутбучные диски, они в среднем вращаются 5400 раз в минуту. Интегральная схема поддерживает скорость постоянно. Самая важная часть диска, я сейчас разберу, я уже заранее разобрал, чтобы меньше времени уходило на разборку, сборку в данном видеоматериале. Вот только один винт осталось открутить. Самая важная часть жесткого диска — это вот эта вот коромысла, которая записывает и считывает информацию. Но головка коромысла никогда не прикасается к диску. Промежуток между поверхностью диска и головкой в 5000 раз меньше, чем человеческий волос. Какую же важную роль играет сила трения, когда коромысло начинает считывать информацию, смещаясь до 60 раз в секунду? Двигатель коромысла не видим, потому что эта электромагнитная система работает на взаимодействии двух сил природы. Это электричество и магнетизм. Такое взаимодействие разгоняет коромысло до скоростей света. Теперь поговорим о хранении данных. Данные хранятся на узких дорожках. Каждая дорожка разделена на секторы. Карта дорожек и секторов позволяет головке определить, куда записывать и где считывать информацию. Вот я сейчас пытаюсь показать. Вот она вот так вращается и считывает информацию. Головка намагничивает микроскопическую область на пленке, то есть вот здесь, в данном секторе, в одно из состояний. Либо это 0, либо это единица. Каждый такой 0 и единица называется битами. Значение бита соответствует ориентации магнитного поля плюсу или минусу. И не стоит беспокоиться за сохранение данных, потому что фотография хорошего качества, к примеру, занимает около 29 миллионов таких ячеек и разбросана по 12 различным секторам. Звучит, конечно, впечатляюще, но в действительности такое невероятное количество битов занимает очень маленький участок на поверхности диска. Вот я нарисую, да, каждый квадратный сантиметр диска поверхности включает в себя 31 миллиард битов. Ну, это было вкратце о теории, а сейчас я расскажу вам, в основном про две проблемы жесткого диска. Я сейчас обратно закрою корпус и перейду к первой проблеме. Это самая простая проблема. Возьмем пример. Не определяется жесткий диск в биосе. Может быть, конечно, множество причин, но рассмотрим самую простую, которую можно, в принципе, в этом видеоролике показать и рассказать. Мы разбираем вот эту плату. Интегральная схема, как я уже ранее говорил. И просто берем резиночку, хорошую, шершавую, и прочищаем вот эти контакты от коррозии. Также мы аккуратно прочищаем вот эти все контакты. Прочищаем все, что видим, где есть ржавчина, коррозия. Все, ставим плату на место, опять проверяем, подключается диск, стал определять BIOS или нет. Это одно из решений самой простой проблемы. Теперь возьмемся за такой вариант. Жесткий диск заклинило. То есть вот я сейчас на примере покажу, я тут уже все разрисовал. Вы включаете жесткий диск и слышите щелчок. Это означает, что у него застряла где-то на каком-то месте головка. Она пытается вот что-то считать, но не может. Из-за чего это может быть? Во-первых, может быть застрять вот это вот фиксатор,
когда диск останавливается, головка здесь заходит домой, скажем так, и уже на свое местоположение фиксируется. И это мы можем аккуратненько просто снять фиксатор, потому что на данный момент, если у него уже пошли какие-то неполадки, самое важное нам попробовать считать с него как можно больше информации и забыть об этом диске, либо вообще его выкинуть. Многие, вот я видеоролики также смотрел, говорят, что если застряла головка после каких-то ситуаций, проблем, то можно вот так просто его попробовать. Вот так его сбросить, то есть постучать, и головка отойдет от этого участка застрявшего и начнет работать. Я бы сказал, что здесь момент какой. Постучать, конечно, можно, но лучше стучать тогда, когда диск питания включено и диск крутится. Почему? Потому что уже ранее сказал, когда диск крутится, здесь образуется небольшое небольшое пространство. И головка не соприкасается и не царапает вот этот диск. А нам еще нужно отсюда информацию считать, хоть какую-то. Поэтому мы включаем диск. И уже потом, когда он крутится, мы что делаем? Переворачиваем либо так и пробуем его хорошенечко дать об стол, чтобы, видите, головка, она уже отошла, обратно вернулась, правда. Ну вот примерно сколько я смог вам объяснить на примере этого нерабочего диска. Как с ним быть, если что-то не то пошло, либо он не запускается, либо он заклинил. Как правильно его попытаться вернуть временно хотя бы в рабочее состояние. Ну, думаю, на данный момент пока что это все. Подписывайтесь на мой канал, узнавайте полезную информацию. Думаю, на этом пока все.